Всем привет! Снова я, с вами Ольга Гречка на своем канале Домашний дилетант. Как обещала очень-очень давно снять видео, как у меня получился и оказался этот камин, который я давно мечтала. Ну, конечно, мечтала я его из кирпича, но так как мечты не всегда быстро сбываются, как мы бы хотели, но мечты есть мечты, хочется, чтобы они непременно сбылись. Ну, и у меня этот камин, конечно, сбылся. А как он сбылся, я сейчас попробую вам рассказать. Из обычных картоновых коробок, ну, которые, конечно, приобрела по знакомству. Вот. В интернете очень много моделей, именно какие камины, фасоны, как можно сделать. В принципе, выдумка у каждого своя. Ну, я почему-то хотела, чтобы вот был верхний приступочек, вот этот, на который я могла бы ставить какие-то декоративные вещи. Почему не приклеила? Потому что он у меня подвижный, я могу его маленечко задвинуть, маленько выдвинуть. На Новый год мы пытались вешать на него вот здесь вот по краю украшения новогодние. Обязательно, конечно, вот это вот место, не знаю, как правильно называется, топка, не топка, ну, в общем, туда клалась бы, сказала дочь, наверное, гирлянда, которая создавала эффект горящего камина. Очень было красиво, когда он включался вечером, камин как будто бы переливается, обалденно. Эффект настоящего камина. Обои я выбирала для своего первого камина своей мечты, дорогие. Они очень толстые, не помню уже марку, но они прям моющиеся, дорогие, хорошие, структурные, я бы сказала, прям на ощупь хорошие рельефные обои. А вклеивались очень тяжело, потому что они были у нас действительно толстые. Вот. Клеила я на обычный обойный клей. Там, где стыки, вот здесь даже немножечко видно, стыки немножечко не проклеивались, я клеила, конечно, на клей-момент, чтобы это все зафиксировать. Но это не страшно, потому что общий вид камина очень достойный, красивый, когда он задекорированный, оформленный, он очень красиво смотрится в интерьере, шикарно. Чтобы камин мой казался более таким, ну, настоящим, не знаю, что ли, но я вот придумала вот такие прорези, и у меня был летний заборчик на моих клумбах. Я временно заимствовала, поместила вот в эти отверстия, и вот такой вид камина у нас был. Всегда мечтала о большом доме с камином, с большими окнами и, наверное, комнатой с растениями. Моя такая голубая мечта, скажем так. Осуществляем так, как можем. Камин у меня случился. Я очень была счастлива, довольна. Вы знаете, мою эго удовлетворенная. Мне понравилась эта работа. Если посмотреть на заднюю спинку этого камина, в принципе, видно, из какого материала оно сделано, из камина. Размеры вы можете взять любые, которые вам нужны. Коробки, которые будут у вас под рукой, вы сможете из них сделать те габариты, которые вас устраивают. У меня вышло вот такое сооружение. Очень довольна. Задняя стеночка, она планировалась отдельно. Сейчас она приклеена, но низ маленечко отходит. Для того, чтобы протянуть провода, которые будут гирлянды там, чтобы они выходили через заднюю стенку и включались. Вот. Все очень просто, все настолько банально и доступно, я бы сказала, что даст каждому это под силу. Легкий, мобильный. Если не считать, конечно, обоев. Обои я вот эти вот я купила дорогие, но по структуре они очень приятные на ощупь. Подходит к моему ламинату, к моему интерьеру. Вот эту вот коробочку мы сейчас верхнюю выдрузим на место. В принципе, настолько все мобильно. Верхнюю крышку я действительно не приклеивала.
Вот такой камин у меня был на Новый год сооружен своими силами. А времени у меня ушло, не знаю, вечер, наверное. Коробки я тоже собирала вечера 2 по ближайшим любимым магазинам. Все это доступно, все это для каждого возможно. Для любого дилетанта, которого представляю я на этом канале, я еще раз вам говорю, не бойтесь считать себя дилетантом, не бойтесь воплощать свои мечты. Ведь то, куда вы вкладываете свою душу, это ваше счастье. Мечты должны сбываться, на то они мечты. И достижение этих целей и есть ваша маленькая победа. То, что я на этом канале, то, что я могу вам чем-то делиться и радоваться вместе с вами, это тоже, я считаю, мое, конечно, достижение. Я рада, что я смогла вам рассказать все-таки спустя длительное время после Нового года о своем камине. Завтра я отдаю его, просто отдаю. Сейчас у меня место, конечно, под другое будет занято. Он не сказать, чтобы объемный, но все же я мобильна, я могу менять интерьер в своей квартире, в свое местоположение, поэтому мне не страшно с ним расставаться. Хотелось бы, чтобы он кого-то еще порадовал, так же, как меня. Всем удачи и, заверяю вас, каждый, кто хочет, сможет осуществить свою мечту в любом варианте, только приложив к этому лишь небольшие усилия, иногда и побольше. Всем удачи, всем осуществления их мечт, какие бы они ни были, реальные, нереальные. Всем пока-пока!